Итак, приступаем к чистке радиатора. Забился весь мешкой летом. Закрываем с внутренней стороны картонками. Генератор обязательно закрываем, чтобы водичка не попала. Затем распыляем размыленный раствор. Ждем 5 минут, чтобы эта вся грязь размокла. Затем берем вот такую щеточку, помогаем этим ножкам отлипнуть. Можно зубной щеткой старенькой. Главное, сами соты не погнуть. И в завершении всего промываем это все слабеньким напорчиком воды.